Здравствуйте, уважаемые слушатели! Сегодня мы с вами продолжаем изучение темы автоматизации работы пользователя в Microsoft Word. В данной лекции мы рассмотрим автоматическую расстановку номеров рисунков и таблиц. Иногда приходится сталкиваться с ситуациями, когда приходится работать с большим количеством таблиц или рисунков в тексте. А так как все они должны быть пронумерованы, это может отнять много времени, если выполнять данную процедуру вручную для каждой таблицы или каждого отдельного рисунка. В Microsoft Word для этих целей существует автоматическая нумерация как таблиц, так и рисунков. Такая функция позволяет не проставлять каждый раз нумерацию, теряя при этом время. В случае, если текст длинный, а очередная таблица или рисунок расположены в середине, то можно быть уверенным в том, что номер нового объекта проставлен правильно и порядок не нарушен. Большим плюсом нумерации является возможность внести номера всех таблиц в оглавление, а также при создании автоматической нумерации параллельно обновляются и ссылки на название таблиц или рисунков, с помощью которых можно в считанные секунды найти нужный объект. Включить автонумерацию таблиц и рисунков можно следующим способом. Выделить объект и нажатием правой кнопки мыши открыть контекстное меню. В появившемся списке выбрать пункт «Вставить название». Этот же пункт можно найти во вкладке «Ссылки». Появится диалоговое окно названия. В группе «Параметры» данного окна необходимо выбрать тип подписи – рисунок, таблица или формула – и ввести название объекта. Подпись можно оставить без изменения, ввести свою или удалить вовсе, поставив галочку в графе «Исключить подпись из названия». В этом случае останется только номер. Также в данном диалоговом окне можно выбрать положение названия над объектом или под объектом. Подобную настройку необходимо проделать для каждой таблицы или рисунка, причем неважно в какой последовательности. Нумерация таблиц и рисунков в этом случае будет автоматически подправляться, соблюдая строгую очередность. Если документ имеет сложную иерархию глав и разделов, и это нужно учитывать в нумерации таблицы, то заголовки глав и разделов должны быть надлежащим образом оформлены с применением многоуровневых списков и разных стилей заголовков. Настройка нумерации таблицы в этом случае также проводится через меню «Вставить название», но дополнительно необходимо выбирать пункт «Нумерация», где затем устанавливается галочка «Включить номер главы» и указывается стиль заголовка, который должен учитываться при нумерации. Данная настройка также проводится для каждой таблицы. Также в диалоговом окне названия располагается кнопка «Автоназвание», при нажатии которой появляется одноименное диалоговое окно. После установки флажков в поле «Добавлять название» при вставке объекта становится доступно поле «Параметры», в котором можно выбрать параметры названия таблиц или рисунков. Кнопки «Создать» и «Нумерация» являются аналогичными такими же кнопками в окне «Нумерация». После нажатия кнопки «Ок» для объектов выделенного типа будет проставляться нумерация автоматически. Использование такой автонумерации таблиц и рисунков дает возможность вставлять ссылки на них в тексте документа. Для вставки ссылки на таблицу или рисунок необходимо поставить курсор в нужное место документа, на вкладке «Ссылки» нажать на кнопку «Перекрестная ссылка». Перекрестная ссылка – это автоматический элемент, который содержит в себе указание на объект, который находится в другой части документа. В книгах часто размещаются в тексте ссылки на рисунки, таблицы, которые следует просмотреть при чтении данного отрывка. В электронном документе перекрестная ссылка позволяет мгновенно перейти к данному объекту. Для этого надо, удерживая клавишу Ctrl, щелкнуть на этой ссылке. Перекрестные ссылки можно создавать только на элементы того же самого документа. Можно создавать перекрестные ссылки на заголовки, сноски, названия объектов и пункты нумерованных списков, нумерованные абзацы, то есть специальным образом выделенные объекты. Создать перекрестную ссылку можно только на уже существующий объект. Например, сначала следует ставить название рисунка, и только после этого можно создавать соответствующую перекрестную ссылку. Перекрестные ссылки используются для ссылки в тексте на рисунки и таблицы. В этом случае при создании ссылки выбирают вариант «Постоянная часть» и «Номер».
Однако такие ссылки имеют один существенный недостаток. Он связан с тем, что метка объекта не изменяется, не склоняется по падежам, не записывается в сокращенном виде, не записывается с маленькой буквы. В появившемся диалоговом окне перекрестной ссылки необходимо выбрать тип ссылки «Рисунок» или «Таблица». В правой части диалогового окна необходимо выбрать, на какой элемент необходимо вставить ссылку. Чтобы обеспечить возможность быстрого перехода к элементу ссылки, следует установить флажок «Вставить как гиперссылку». В результате получается гиперссылка на соответствующий объект. Часто в тексте необходимо изменить склонение метки объекта, например, написать «На рисунке 1 изображено», а метка выглядит как «На рисунок 1 изображено». В этом случае можно вручную исправить текст ссылки, и она останется активной. Сегодня мы с вами рассмотрели автоматическую расстановку номеров рисунков и таблиц. Следующее занятие будет посвящено слиянию документов и возможности автоматизации создания большого количества однотипных объектов Microsoft Word.